Здравствуйте, это программа «Репортер». Я Алексей Коноплев. И в преддверии Дня космонавтики мы расскажем вам о том, кого в эфире федеральных телеканалов называют практически неземным существом. В Самару приехал один из самых загадочных и необычных финалистов второго сезона проекта «Голос» – Гела Гуралия, любимый певец Дима Билана. Он, исходя из своего амплуа, оставил послание для самарцев. Репортеры транслируют его через телеэкраны. Да, ты придешь, когда темно. О его голосе говорили и спорили очень много, признавая, что подобное слышит впервые. Дима Билан сравнил этого певца с космическим пришельцем. Финалист проекта «Голос» и его один из самых необычных участников, Гела Гуралия приехал в Самару и, как полагается человеку с космическим амплуа, первым делом оценил самарское ракетостроение. Да, я, кстати, ракету тоже видел, когда вы показали, что это настоящая, оказывается, ракета. Я впервые увидел. Под Мне показали э, театр оперы, оперы и балета. Очень красиво, кстати. Очень... Тем временем, пока финалист «Голоса» прогуливался по Самаре, его поклонники терпеливо ждали своего новоиспеченного кумира на улице. Посетить концерт «Гелы» поспешили не только самарцы, но и жители из Новокуйбышевска и даже Саратова. Некоторые из них признали, что пришли не столько послушать красивую музыку, сколько подлечиться. Они уверены, что голос этого исполнителя имеет целебную силу. После того, как он показался, у него масса поклонников. В Самаре геломания идет. Божественный голос, на мой взгляд, даже обладает лечебным действием. Он каким-то да, на определенных нотах тонах поет такие, что воздействуют на общее состояние организма, клетки. Певец от таких заявлений смущенно улыбается и признается, что чудодейственной силы в своем пением сам лично ранее не наблюдал. Но если кому-то звучание его голоса помогает излечиться, то он только рад. Я не люблю про себя говорить а, про каких-то качествах. А, но я все, все, что делаю, делаю от души, от чистого сердца, и люди это чувствуют. Я очень рад этому, если это происходит, на самом деле я. Рада, счастлив. Пока зрители с нетерпением ждали начала концерта, приготовившись то ли слушать хорошую музыку, то ли лечиться, сам Гела Гурали настраивался на выход в небольшой гримерный. Певец держался скромно и даже не скрывал небольшое волнение. Когда ты вы выступаешь перед публикой, всегда волнуешься, это нормально. Когда, если артист не волнуется, это плохо. В концертной же программе каких-то особых сюрпризов для самарцев космический любимец Дима Билана и приготовил. Зрители услышали все те же знакомые песни, которые прославили Гуралию на проекте и пару новинок из нового альбома исполнителя. На прощание певец оставил для самарцев доброе пожелание и заверил, что если его будут ждать в Самаре, он обязательно приедет еще. Приятно, что все, что происходит сейчас вокруг меня, это меня радует. Растет количество моих слушателей, и это меня вдохновляет. Самарским зрителям желаю счастья, радости, здоровья, мира, покоя душевного. Это самое главное для каждого человека, чтобы вот, а, человек чувствовал а, душевный покой. Ну а я присоединяюсь к пожеланиям героя нашего сюжета и прощаюсь с вами до завтра. Всего доброго!